Всех приветствую, друзья, с нами Volkswagen Golf 5 с двигателем 2.0 TDI. В общем, такая проблема случилась. Порвался патрубок на интеркулере. Вот, это я случайно, кстати, обнаружил. При движении был слышен какой-то свист. И вот видно очень хорошо, то есть он порван. И сейчас в гаражных условиях просто попробую его залатать. То есть, чтобы его снять, нам необходимо открутить торкс на 30. Вот, то есть сюда он прикручивается. И вытащить две скобы. Одна вот отсюда с дроссельной заслонки, вторая с интеркулера. То есть вот так вот скобы выглядят. И то есть затея какова? Вот есть кусок трубы. Примерно около там 5 сантиметров, неважно. Я возьму здесь, разрежу и выкрою этот порванный участок. Так, то есть по минимуму отрежу. Здесь трубка вот так изогнута, так как она должна играть, так как двигатель же не намертво прикручен к кузову там, либо к подрамнику, а двигатель на подушках, и он играет. И здесь не получится так обрезать, так она сразу порвется, либо выскочит с хомутов. То есть я сейчас обрезаю примерно по диаметру вот такой кусок трубы, сделал такие насечки, чтобы не сползал сам патрубок. И зажму нормальными хомутами. То есть хомуты здесь надо, эти конкретно хомуты либо с дроссельных заслонок, либо же с пайпов, патрубков на интеркулер. То есть надо такие добротные, не китайские, не галимые. В общем, обрезаю, промажу потом герметиком, чтобы оно, скажем так, лучше прям склеилось. И попробуем, посмотрим, как будет жить этот метод. Итак, друзья, по ходу дела немного не тот диаметр трубы мы выбрали. То есть невозможно было натянуть патрубок на трубу. Поэтому выбрали немного поменьше диаметр, те самые насечки. Сверху немного герметик наносим и одеваем. И затягиваем такими хомутами. Итак, друзья, все крепенько стянул. Ну и сейчас попробуем установить все это дело на автомобиль. И обязательно сделаем тест-драйв, посмотрим. Но скажу сразу же, это просто эксперимент. То есть патрубок все равно был уже не то что в плачевном состоянии, патрубок уже необходимо было менять. То есть посмотрим, как он проедет месяц-два. Кстати, я на Гольфе 6 занимался подобным ремонтом склеивания этого патрубка. Но только я там изолентой, скотч и тому подобное. Ну а здесь просто, скажем, такую ремставку вставил. Ну, скажу так, друзья, проехался и в отсечку лупил. Пока вроде бы нормально, а там посмотрим. Ясное дело. Лучше всего, конечно же, его заменить. Пока что есть, то есть.